Динара Швец никак не могла собраться утром на работу. Каждое утро превращалось в настоящую битву, где напряжение и стресс становились ее постоянными соратниками. Она быстро собирала вещи, но при этом не могла избавиться от чувства, что оставляет что-то важное позади. Каждое утро все происходило по одному и тому же сценарию. Она, припадая на ноги, старалась как можно быстрее собраться, в то время как мысли о множестве задач и обязанностей по работе лишь усиливали растерянность. Каждый раз, когда она смотрела на часы, рост ширины стрелок вызывал лишь стресс и страх. Если бы у нее была возможность поменять свой распорядок на что-то более спокойное и размеренное, она бы с радостью согласилась. «Мам, ты опять встала не с той ноги», — подшучивал ее 10-летний сын Саша, не без удовольствия наблюдая за тем, как мать металась из комнаты в комнату, пытаясь спохватиться. Сын всегда пытался поднять ей настроение, и хотя это порой выходило у него не очень, его старания все равно приободряли Динару. Это был единственный способ привнести немного юмора в их утренние рутинные испытания. Улыбка Саши по утрам всегда помогала ей чувствовать себя чуть лучше, хоть и не всегда безоблачно. В такие моменты Динара просто смущалась и старалась не показывать свою обеспокоенность. Позднее она понимала, что ее собственные переживания и волнения оказывались неподъемной ношей, которую она прятала от своего сына. Она хотела быть для него опорой, а не источником беспокойства. Но беспокойство было навязчивым призраком, который не оставлял ее. Сначала чуть не сожгла квартиру, потом чуть не отравила меня завтраком, продолжал шутить мальчик, искренне смеясь, и это придавалось его утренней энергии. Динара, несомненно, испытывала в этот момент легкое беспокойство, однако неловкость – тоже чувство, которое она пыталась скрыть. Лучше всего подружеские отношения с сыном помогали ей напоминать о важности смеха и радости даже в самые трудные моменты. А как же она могла забыть тот случай, когда вместо туши для ресниц чуть не использовала тушь для принтера? Само осознание этой забавной ошибки подавляло. «Прости, сынок, работа сегодня совсем замучила», произнесла она, стараясь скрыть свою угнетенность. Со стороны это может показаться несущественной мелочью, но каждое утро Динара ощущала на себе тяжесть своих обязанностей и нужды в помощи. Несмотря на все невзгоды, она все же работала гинекологом в частной клинике. Еще на первом курсе, когда ее профессор уверял студентов, что медицина — это не просто работа, а призвание, Динара была полна энтузиазма. Чувство, которое она всегда испытывала, когда оказывалась рядом с женщинами, нуждающимися в помощи, давало ей ощущение, что она на правильном пути. Заботиться о женщинах, помогать им найти желанное счастье. Что может быть лучше виконства своего призвания? Однако действительность оказалась совершенно иной. На практике, работая в частной медицине, Динара столкнулась с реальностью, которая зачастую шокировала. Оказалось, что это больше похоже на настоящий бизнес с агрессивными методами, где обостренное чувство соперничества и конкуренции подавили в ней ту искреннюю заботу, с которой она начинала свой путь. Каждый день она встречалась с пациентками, каждый из которых приносил свою трагедию. Она порой уставала до предела, и на ее глазах отражалась вся тяжесть работы. «Не переживай, мам, я все понимаю», — серьезно кивнул Саша, стараясь приободрить ее. Эти простые слова были выражением поддержки, которое он искренне, с любовью приносил в каждое утро. «Ты же делаешь благое дело, помогаешь людям», — добавил он с искренностью, для которой у него не было границ. В такие моменты Динара чувствовала себя счастливой. Эти простые слова напоминали ей о смысле ее работы. Да, она делала что-то важное, и, возможно, это было спасательным кругом, который поддерживал ее в бурное время, но ее радость от слов сына всегда омрачалась тенью ее собственной памяти. Динара вспомнила, как ее мать, простая продавщица на рынке, всегда настаивала на том, чтобы дочка пошла учиться на медика. «Ты вырвешься из нищеты, в отличие от меня», — повторяла она. И действительно, Динара послушалась.
После успешного окончания медицинского института она вышла замуж, родила сына, и только через какое-то время жизнь решила в очередной раз преподнести ей неожиданный поворот. Муж ушел к другой, и это стало очередной выдающейся главой в истории ее жизни. Как бы она ни старалась, Динара не могла отделаться от мысли, что подобные ситуации повторяются. Думать о прошлом становилось невыносимо, а весь этот контраст между ее мечтами и реальностью вызывал все больше горечи. Тем не менее, она не собиралась сдаваться. Динара устроилась в престижную клинику, купила квартиру в ипотеку и, несмотря на серые будни, гнала вперед свои мечты о собственном медицинском женском центре. В тот день, когда она снова не успела на работу, ее ждала неприятность. Машина не заводилась. «Ну все, последняя капля!» — воскликнула она раздраженно. Вся ее работа долгое время расстраивала, и теперь этот непредсказуемый поворот стал настоящим довершением ее ежедневных неудач. Вдруг рядом остановился черный джип, из которого вышел ее бывший возлюбленный Кирилл. Его неожиданное появление было словно полное неожиданностей бурное марево, и оно не оставляло Динару равнодушной. «Привет, Дина! 100 лет не виделись!» С радостью сказал он, подмигнув. Динара невольно усмехнулась. Воспоминания о том тяжелом моменте, когда они расстались, все еще оставляли шрамы на ее сердце. Но, признаться, ее больше заботило, что она уже прощала Кирилла. «Да уж, в прошлый раз мы расстались невесело», — заметила она не без колкости, их взгляды встретились на мгновение, оставляя за спиной все старые обиды. Кирилл предложил подвезти ее и выпить кофе, чтобы наверстать упущенное. Это предложение показалось ей случайным сближением, и она решила согласиться, даже не подозревая, что эта встреча станет одним из поворотных моментов в ее жизни. В уютном кафе они уселись за столик, и Динара, взглянув на обручальное кольцо на его пальце, почувствовала, как понимает, он все еще был женат. Кирилл с удовольствием рассказывал о своих успехах в бизнесе. Ее воспоминания о былом были острыми, и она осознавала, что тот факт, что они сейчас находятся на разных путях, создавал синопсис к ее истории. «А как твоя работа?» Не удержалась она, желая узнать больше о том, как его жизнь сложилась без нее. Он с энтузиазмом начал рассказывать о своих научных конференциях в Европе, о своих карьерных успехах. Динара слушала, ощущая, что между ними снова идет обмен энергией, каким-то образом вытягивающим ее, возвращающим в те времена, когда они были счастливы вместе. В какой-то момент она кратко обрисовала свою жизнь и подчеркнула, что ее работа — это не просто работа, а освобождение для многих женщин. «Ты делаешь благое дело», — произнес Кирилл, явно впечатленный ее самоотверженностью. Кирилл подвез Динару домой, намекнув, что соседи могут говориться о красивой женщине с незнакомцем. Динара, чувствуя, как у нее замирает сердце, резко ответила: «В моей жизни один мужчина — Савелий», — парировала она, при этом явно заинтриговав его. Вечером, вернувшись домой, она успокоилась после встречи с Кириллом и решила, что это было просто разовое событие, которое не имеет особого значения и не должно повлиять на ее жизнь. Она готовилась провести вечер в тишине и покое, но вскоре получила неожиданный звонок от Кирилла, который предложил сделать ремонт ее машины и пригласил на ужин в знак благодарности. Когда он пришел с огромным букетом розовых роз, они вновь напомнили ей о временах, когда они были вместе. Его слова, которые звали ее драгоценным сердцем, разбили оковы ее сдерживаемых эмоций. Ее сердце вновь забилось быстрее. Внутри разразились угроза и опасность неожиданного счастья. Динара, стараясь скрыть волнение, решилась на небольшую ложь. Она заявила, что хочет познакомить его с Савелием и, шутливо улыбнувшись, всеми силами попросила его принести шоколадный торт. Когда вечер пришел и Кирилл наступил в ее небольшой дом, он быстро догадался о происходящем. Он сразу понял, кто этот мальчик, которого она называла Савелием. «Сколько ему лет?» — спросил он тихо,
когда Саша, смеясь, подбегал к ним с тортом. Она смотрела в его глаза, полные волнения и ожидания. 10, — сказала она, и это мгновение принесло ей заряд слишком противоречивых эмоций. Кирилл побледнел. Видя, как Саша бросался к нему с восторженной улыбкой, он вспомнил о собственном детстве, о времени, когда у него был подобный и беззаботный вид. У него не осталось сомнений. Перед ним его сын. Он понимал, что теперь существует связь, которая способна сломать все. С тех пор отношения Динары и Кирилла изменились. Они стали чаще видеться. Мужчина стремился проводить с мальчиком как можно больше времени, желая компенсировать его отсутствие и пробел в жизни. Сумбур ощущался в жизни Саши, ведь все это происходило слишком быстро. Он с радостью принимал Кирилла как друга, даже если в его неосознанных фантазиях осталась красивая мечта о том, что они могут быть семьей. Однако Динара решила, что сказать Саше правду – это слишком рискованно. «Ты уже бросил нас однажды. Я не хочу рисковать, что ты бросишь и Сашу», — произнесла она, указывая на неразрывную связь, которую они имели как мать и сын. «Если ты действительно уйдешь от жены ради нас, тогда мы поговорим». Кирилл был очарован ею и сыном, поэтому готовился к разводу. Динара чувствовала себя уверенной. У нее наконец-то появилась возможность на новое начало. Ей кажется, что она действительно заслужила счастья, которого ее лишили много лет назад. Глядя на их совместное время, как Кирилл дарит Саше дорогие подарки, а они вместе играют в футбол, катаются на велосипедах, Динара заполнялась чувством удовлетворения. Она была счастлива видеть Сашу среди радости, веря, что поступает правильно. Вместе они могли создать новую жизнь. Однако в один из обычных рабочих дней все изменилось. Динара сильно устала, поскольку коллеги ушли в отпуск, и ей пришлось принимать всех пациентов самостоятельно. Навалилась усталость, и лишь мысль о предстоящих выходных с Кириллом и Сашей придавала ей сил. Внезапно в дверь постучали. Усталая от работы, она подняла взгляд и увидела хрупкую девочку лет 10, которая явно пришла с весьма важным для себя вопросом. «На самом деле меня зовут не Кристина», — призналась она, застенчиво прокладывая свой путь через дверь, чтобы войти. «Я попросила подругу записать меня к вам. Мне нужно поговорить», — заклинила она, и в глазах ее читалась тревога. На фоне множеств дел и забот Динара почувствовала, как страх начинает заполнять ее сердце. В этот момент хрупкая девочка стояла перед ней, полная отчаяния, и это побудило Динару держать себя в руках. Выяснив, что ее отец, которого звали Андрей, собирался бросить семью ради Динары, эта информация повергла женщину в шок. «Пожалуйста, не забирайте его. Я очень люблю папу», — умоляла девочка с слезами на глазах. «С тех пор, как появились вы, он меня совсем не замечает. Не рушьте мою семью!» Глядя в заплаканные глаза ребенка, Динара ощутила, как ее сердце разрывается на части. Она не могла построить собственное счастье, основываясь на чужих слезах и горе. «Мы с твоим папой просто друзья», — соврала она, чувствуя, как тяжело говорить слова, которые могли принести ей невинное счастье. «Он мне не изменял. Все кончилось. Правда?» Девочка долго успокаивалась, и Динара пообещала больше не видеться с ее отцом. В тот момент она решила, что больше не будет также нарушать чужие семьи. Легко было дать себе возможность быть счастливой, но она не могла причинить страдания другому ребенку. Как ни сожалела она о своих чувствах, они не имели значения, когда речь шла о жизни другого человека. В тот же вечер, вернувшись домой, Динара почувствовала разрыв в своем сердце. Огромный груз пришедшей ответственности свалился тяжелой ношей. Она разорвала отношения с Кириллом, сказав ему, что Саша не его сын, а ребенок от случайной связи. Она на самом деле пыталась защитить не только себя, но и всех, кто был вовлечен в этот треугольник. Кирилл был в недоумении. Он умолял ее, клялся в любви, но Динара осталась непреклонной. Она не могла стать причиной чужого горя,
какой бы ценой ей это ни досталось. Так Динара вновь осталась одна со своим любимым сыном Сашей, погрузившись в тишину своих размышлений. С каждым днем становилось яснее, что это было неприятное решение, и она снова оказалась на распутье. Прошла неделя, и однажды, когда ее старая машина вновь сломалась посреди дороги, у Динары не осталось другого выбора, кроме как позвонить помощи. На ее крик откликнулся Руслан. Мужчина, который останавливался рядом, когда она стояла в панике, с недоумением смотря на свою неполадочную машину. Динара не могла не удивиться, когда Руслан вышел и предложил помочь ей. Он был трудолюбив, отзывчив и, самое главное, выглядел спокойным и уверенным в себе. Какое-то внутреннее обаяние исходило от него, воодушевляя ее и внушая надежду. Руслан быстро разобрался с поломкой и исправил все, оставив ее машину работающей. Вскоре они разговорились. На ее устах не могла не зажечься улыбка. В его разговоре с ней не было ничего заставляющего попрощаться ни с ее прошлым, ни с ее переживаниями. Его манера общения так и притягивала, и они стали обмениваться историями о жизни, о мечтах и планах на будущее. Когда он ушел, Динара с теплотой вспоминала эту поломку как стрелу судьбы, попавшую в цель и принесшую ей настоящее счастье. Она ощутила, как ее сердце греет уверенность, что здесь, с Русланом, возможно, она сможет снова начать все заново, не опасаясь ни потерь, ни болезненного прошлого. Создавая новые воспоминания, она понимала, что каждый момент жизни полон возможностей, которые могут привести к настоящему счастью. И, возможно, это было началом новой главы в ее жизни, где она могла быть не только матерью, но и женщиной, способной вновь чувствовать себя любимой и желанной. Новые встречи, новые разговоры — все это придает ей сил и уверенности, что с каждым новым днем появляется шанс погрузиться в другую реальность, в которую она вновь сможет поверить.